Зидач Они посидели И вот эти ребята сидели Два часа И три часа Здесь единицы прописаны Женщина смотрит Не в кассе деньги есть? Не в кассе деньги есть? Не в кассе деньги есть? Нет Ваши личные Хорошо, да Телефон рекламный Они свободны Они свободны давай даю Видите, на, на, на кожней купюре моя место надпись в том, в том числе порошок с реблястого Порошок, кольору, ЗГ. 748. порошок світлого кольору надпис ПЗС. ЗГ748, 0,7, 25 купора діба. 992, 96. Парашок світлого кольору. Бачите? твоя левая, да? Да. Левая рука, да. Да? Что это такое? Помеченная метка Z я... через дробь. Ну а что она означает? Помет. Поме... Обратно. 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 Ну, подождите, можно выше еще? вы снимаете пометку или что? Да. А зачем вы снимаете? снова делаем. Тут еще деньги в кошельке есть мелкие. это личные. Какую вы а? За какую сумму вы предоставляете сексуслуги? А? За какую сумму предоставляете ну, Мы приехали в 1300. 1300. Вы с кем-то делитесь, даете кому-то деньги? Ну, мы 300 гривен должны были банки, а да. Деньги. остальные деньги? Остальные по да. Хорошо. Я на... Вот. Я их не трогала. Клиенты с вами рассчитали, сдали по 1100 гривен. Сексуальные услуги предоставляли в комнате отдыха. Да. Скажите, пожалуйста, кто вас запрошивал в данном законе? Бачит. Бачит. А. А имя призвище ли, Лиц не будет, девочка. Лиц не будет, говорите. Банщица. Как зовут ее? Я не знаю. Не знаете, да? А непосредственно, когда зашли в заведение, банщица вам что-то говорила или нет? Нет, просто сказала, куда пройти. То есть, а она ей? показала вам, куда вам необходимо пройти, так? Не вижу, Кроме этого, ничего больше не было? А вот эти деньги, которые только что осматривали, это да, да, они нет. ваши? Нет, клиенты нам дали эти деньги. Клиенты рассчитались с вами за услуги,